Ух ты! Василий Александрович. Здравствуйте. Приветствую наш дом. Что же здесь у нас? Вот, угощаю вас. Угощайтесь. Ничего себе. Вот это да. Так. Какие красивые русские люди. Наконец-то я дождался этого счастья. Это вам. Угощайтесь. Ну, ваше здоровье. Спасибо большое. Дай бог здоровья вам. А вот и наш шедевр. Как вы видите, горит. Очень хорошо. Стекло не затемняется. Я просто в восторге. Эти люди осуществили мою мечту. Спасибо вам огромное. Спасибо вам. Заказывайте. Хорошо. Рекомендуйте. Рекомендую. Рекомендую. Я просто в восторге. Спасибо огромное. Да, я понял. Я хотел еще раз заснять, где еще увидишь такую красивую пару. Это просто невозможно. Дай вам Бог здоровья. Дай Бог здоровья. Если хотите побыстрее, чтобы печка прогрелась, чуть побольше делаем вот так вот. И все. Неужели у меня такая красота? Боже, неужели у меня такая красота? Боже, правда, я не знаю. Я в восторге. Да я просто счастлива. Дай Бог. Вот, Василий Александрович, вот закрыта задвижка летнего зимнего входа, открыта вот центральная. Не поставил я стекло, вот стекла нету. Даже видно на видео, что дым, завихрение идет внутри. Заказывайте, ставьте лайки. Как видите, делаем красиво, хорошо. Рекомендуют, приедем, сделаем красиво, исполним вашу мечту. А по нынешним временам, когда, понимаете ли, с газовыми трубами проблемы, неурядицы в стране бывают, печь это самое надежное. Всего вам доброго. Приглашаем в гости к нам.